Да, включил. Это одноэтажный проект Елена. Квадратура именно этого дома 110 квадратов, включая террасу. Сейчас зайдем внутрь, покажу, расскажу, как располагается комната. Можно это отзеркалить, можно, опять же, повторюсь, поменять, изменить без проблем. Представлен в таком виде в цвете кирпича и с отделкой под окнами. В базовую комплектацию это не идет, но показали, как возможно сделать варианты. Входная группа, потом, которую при желании можно будет застеклить. Пойдемте в сам дом. Помещение. Здесь холл 14 квадратов. Начинается также этот проект с котельной. 3,6 квадратных метров. Разводка здесь также на водяные полы. Сдаем мы дома в чистовой отделке, выровненные полы, выровненные стены. Кухня-гостиная, 33,6 квадратных метров. Потолки здесь также 3 метра уже в чистовой. Здесь вот по правую руку кухонная зона. С возможностью сделать раковину напротив окна. Мечта хозяйки такая. Здесь вот вытяжка на кухне. Вытяжки у нас везде закладываются в стену. Вытяжки в санузлах, в кухне и в гардеробной. И покажу возможность летней веранды, как ее можно сделать. Здесь конвектор также установлен, чтобы не было большой теплопотери. И летняя веранда представляет из себя монолитную плиту и кирпичные столбы, которые потом со временем при желании, если захочется, можно застеклить. Можно выйду? Конечно. Сейчас покажу вариант планировки. В этом проекте 3 спальни, кухня-гостиная и 2 санузла. Например, одну комнату можно сделать 13,7 квадратных метров. Здесь 13,7. Ну, можно ощутить пространство. 2 больших компьютерных стола с настольем, и кресла массивные. То есть эта комната достаточно такая, ну, не маленькая, я бы сказала. Дальше у нас идет санузел. Здесь он 5 квадратных метров. Он здесь представлен с окном. Следующая спальня у нас также 13,7 квадратных метров. Нет, обманула. Здесь это побольше, здесь это 16, по-моему. Уже родительская такая хорошая, большая спальня.
проекте Елена также система отопления радиатора, прошу прощения, теплые полы, но именно здесь мы дополнительно поставили радиатор. Третья спальня, Еще да? одна спальня. Значит, 14,5 квадратных метров. Средняя по квадратуре между первой и второй тоже за счет потолков и больших окон света много и квадратура кажется визуально больше. Так, еще одно помещение у вас с левой стороны, да? Еще одно помещение. Здесь мы его решили сделать как дополнительный санузел, но можно также, допустим, сделать выход из спальни. Можно сделать либо санузел, либо гардеробную. В общем, тоже поиграть с этим можно. Можно сделать здесь, например, котельную, а вместо котельной сделать гардеробную. В общем, вариантов масса. В одноэтажном проекте уже будет выведена одна точка доступа, то есть клиенту нужно уже будет только пригласить подрядчика, который будет устанавливать интернет, телевидение, а вся уже разводка будет заложена. В двухэтажном проекте две точки доступа интернета, первый и второй этаж. Так, на этом все.